Я надеваю платье новое, и все вокруг меня меняется. Как просто быть счастливой женщиной, когда желания сбываются. Когда руками получается связать из нежной, тонкой нити мечту, фантазию, желание, все то, на что нас вдохновите. Вам стоит лишь начать рассказывать о пряже, радости вязания. Вы в тот же миг с собой уводите в тот мир, где красота и знание. Сегодня день совсем особенный. Он, как и вы, красивый, радостный. Счастливый, легкий, яркий, солнечный. Пускай для вас он будет сказочный. Хотим поздравить с женским праздником. Вы наш наставник, вдохновение. Вам говорим спасибо, Лорочка, за знание, любовь, терпение. Мы вам желаем, наша милая, чтобы глаза искрились счастьем. Чтоб все мечты и цели смелые у вас сбывались в одночасье. Чтоб рядом были ваши близкие, пусть жизнь окутает вас радостью. А мы вас обещаем радовать успехами и благодарностью.